общеобразовательная школа номер 6, школа открытых возможностей. Для экспозиции на сегодняшнюю выставку мы подготовили материалы по трем разделам. Фотовалерея, зал презентации и бестселлер с участной педагогикой. В этом учебном году наш коллектив принял участие в областном конкурсе «Наикращие заклады по работе с обдарованными учнями». Из 45 школ в области мы заняли третье место, и это был не случайный успех. Мы к нему шли очень долго, готовились много лет и выработали свою систему. На представлены представлены переможцы конкурсов всем проектам. В этом году мы уже заняли два призовых места в Олимпиаде по химии в городе Адреса. В прошлом году наши ученики были переносцами четвертого этапа всеукраинских Олимпиад по русскому языку и химии. Школы представлены, фитомалерии, основная наша школа. творческого ученика, творческого ученика.